2 августа 2021 года. Поселение Кокошкино, Дачная 8. Вот такой вот здесь ремонтик сделали. Подъезда открыт, можно посмотреть. Домофонный кабель проходит в кабельном канале. За дверью находится так качающаяся кишка. Ее не удалили. Так, провода не есть. Какой-то провод есть один. Дверь стопора не имеет, но вот так вот задвигается. Вот он, кабельный канал. Одна запинашка в перехват порядка 10 сантиметров на выходе. Вот здесь будет аквариум. Вторая запинашка. Дверь в подвал сделали таким образом, что уже ее не поднять. То есть вот эту запинашку устранить сложно. Нужно либо дверь вырезать и выше ее поднимать, либо ничего не делать. Вот смотрим подъезд. Переход камин. Кабельные каналы сделаны не системно. Вот таким вот образом. Раз запинашка, еще одна на площадке на лестничной. Вот он, неудаленный кабельный канал, который по проекту здесь не должен быть. Он тут не предусмотрен. Все кабельные, все провода должны проходить внутри электрощитков. Еще одна запинашка на втором этаже. Это межэтажная площадка, еще одна запинашка. Кабельный канал не удален. Третий этаж, запинашка. Проводка проложена несистемно. Четвертый этаж, между третьим и четвертым запинашка с наклоном. На четвертом этаже запинашка. На пятом этаже тоже запинашка. И вот таким образом проложен кабель. То есть вместо того, чтобы сделать отверстия закладные для прохода кабелей внутри вот этих вот каналов, которые подходят к щитку, просверлили на площадке, сделали вот такие вот такую вида трубы. Ну и вот такой вот идет кабельный канал. На пятом этаже тоже запинашка. Тут какие-то детали, счетчики, непонятно чего. Вот таким образом тут сделан ремонт. Старая коробка распаечная, незамененная. Блин. Как-то так. То есть нужно идти очень осторожно, чтобы вот здесь вот с этой ступеньки не скувырнуться с необычного ее размера. Между плитками затирку, похоже, не сделали. Черного цвета все. Ну, в принципе, не смертельно, жить можно. Вот эти вот все-таки пожилым людям и тем, у кого не очень хорошее зрение, вот эти вот запинашки, они опасны. Просто можно идти и упасть. Ребенок может каким-то образом там ошибиться, не так наступить. Вот такой вот вида надстроечка. Короб
вместо того, чтобы расшибить стену для входного канала из подвала водоэлектрощитком, ее сделали вот таким отдельным коробом, и вот сюда вот ее затолкали. Еще короб. Ну, выглядит это, конечно, вот здесь вот может грибок образоваться, потому что здесь при дожде вода будет затекать, здесь будет водоем из-за вот этого вот порога. Ну, как-то так. Качающаяся труба, конечно, впечатляет. Августа 2021 года. Ремонт дома по Дачной 8 в селе Никопашкино. Уровень дороги выше уровня отмостки. То есть вода с дороги, она вся будет стекать и накапливаться вот здесь, вот около отмостки. И все дальше пойдет под дом. 5-й подъезд, Дачная 8.